Тут, в общем, это. Все, ковчег надо доделать, видишь? Храм Соломона. Да, все, ковчег вот. надо доделать. Крылья херувимы. Вот это я не знаю, что. что такое. Так, Елена, ну, расскажите попозже. нам, пожалуйста, что мы видим, что мы видим, что, что? мы видим. Бумажную что? модель храма Соломона. Так. Вот это святое святых. Угу. Вот это, ну, первое там, где, ну, все собрания вот. происходили, Угу. святое да. вот это внешний двор вот это жертвенник на котором и просто и самое интересное чтобы понимать вот это такой человек что на самом деле жертвенник он был огромным не, не, не так как мы думаем что там жертвенничек угу. из там столик. столик так и и полили животных тут реально много животных сжигали тут такие ступеньки и вот смотри, какой человек маленький по сравнению с площадью жертвенника. Ага. И вот тут происходили жертвоприношения. Вот это такая тоже умывальница, сюда прям э, загонялись животные, их обмывали. Ага. А вот это умывальница, где мыли ну, руки там, ну во внешнем дворе. Ага. Для всех умывальницы были, их тут было много. Сколько в десять? Все окна, да? Да. Типа, ну тут, конечно, она все равно приближенная модель. Типа крыша есть, такое все. Ну а внутри, как обычно, да, там ковчег должен стоять священником, но тут еще недоделанные детали, возможно, они все вырезаны. Угу. Не хватило терпения. И так было очень сложно его собрать. Неудобно. Чебурашки. Это не чебурашки. Это, кстати, мишки. Мишки. Чебурашки. Итак, мы посмотрели, подождите, на ковчег. И да. что мы можем в итоге сказать? Ну, что это было очень мощное, и красивое строение. Вообще, ну, храм Соломона. Ну, и мы, как бы, эта модель, она приближена, потому что до наших дней он не сохранился, этот храм. Никто не знает, как он, ну, на самом деле выглядит. Это по описаниям из Библии соорудили вот такую модель. А так, так кто его Ну, я думаю, это величие, которое реально было не сравнить с этой жалкой бумажной моделью. А,